упали просмотры. Нам надо разнообразить контент. А как? В интернете набирает больше всего просмотров. Дети, Так. котики. Шалюхи! Что, с ума сошел? Я это не надену. Что обо мне люди подумают? Да мама, уже все, что можно о тебе, уже подумали. Ты же хочешь себе молодого любовника? Ты чё? С ума сошел, что ли? Ты вообще слышишь себя? Что ты несешь? У нас есть отец, я всегда ему буду верна. Хочу. Да-да, надевай. I'm a sexy mama. Супер! Теперь идешь к ментам и говоришь им что? Съебать отсюда быстро, это моя территория. Супер! Сними это в сторис. Мам, где ты была 15 суток? В КПЗ!